Всем студентам с пустым кошельком и полным списком долгов привет! Это Студкаст, и мы помогаем студентам с пустым кошельком найти свою работу, которая не убьет ваши нервы и рабочий график. В этот прекрасный час вас будут радовать Мария, Степан и наш прекрасный гость Алексей. Алексей – студент 4 курса и также владелец магазина на Озоне. И сегодня мы с нашим гостем поднимем вопросы, как студенту открыть свой бизнес, какие могут быть трудности у студента при открытии своего дела. И также разберем, какие еще есть вакансии для студентов. Ну что, погнали разбираться. Алексей, привет, как у тебя дела? Привет, в целом все супер. Полчаса парковочное место искал, правда, пока до вас добирался, но тем не менее все хорошо. Стёп, у тебя как дела? У меня замечательно, лучше всех. Я попил кофе и заряжен, как всегда. Ну, мне очень нравится наблюдать, что у нас такая уж позитивная нота. Ну так, Алексей, расскажи про себя, чем ты занимаешься. Во-первых, давай на «ты». Давай. Так, я, значит, как уже Маша сказала, студент 4 курса, учусь на бизнес-информатике. Простым языком это, по большей части о предпринимательстве там учат туда-сюда. Значит, пытаюсь параллельно с учебой построить какой-то бизнес, и как первый шаг на пути к этому открыл свой магазин на Озоне. Кстати, называется Iron Soul. Переходите, смотрите, покупайте шнурки, обувь. Шнурки, кстати, разноцветные, на каждого подойдет. Вот. Следует заметить, что мы не платим нашим гостям за то, что они здесь участвуют, поэтому это все, что Алексей получит. Рекламную интеграцию сегодня. Да, ребят, поэтому покупаем. А почему именно магазин на Озоне? Почему там не Wildberries, не Яндекс.Маркет? Во-первых, стоит сказать, почему именно маркетплейсы. Наверное, для студентов это будет наиболее актуально, потому что то есть сам по себе бизнес штука сложная, но вот сам по себе маркетплейс сделал это более-менее простым. И разобраться в маркетплейсе достаточно просто. То есть там не нужно никаких сверхнавыков для этого. Ну и вот как шаг к тому, чтобы прийти к предпринимательству, я, значит, подумал, почему бы не открыть магазин на Озон, чтобы заработать первый капитал, в принципе. Выбрал Озон, во-первых, потому что мне его очень сильно порекомендовали, партнер, с которым я сейчас, в частности, работаю. Почему все-таки Озон? Яндекс.Маркет, если сравнивать, да, Яндекс.Маркет – это пока что более-менее начинающая платформа, то есть у них пока там не все хорошо, и самое важное для селлера, там достаточно мало трафика, в принципе, то есть народа, который туда приходит и покупает. То есть и Яндекс.Маркет сам по себе больше под какие-то товары типа айфонов, там, может быть, телевизоры, там какая-то дорогая одежда, и тому прочее. То есть это не какие-то дешевые товары, там, что мы привыкли все видеть там на Wildberries или на Озоне. Вот. Wildberries, в свою очередь, просто слишком сильно, скажу, не побоюсь этого слова, душит всех, причем сотрудников своих, селлеров и так далее. То есть там можно достаточно легко нарваться на какой-то штраф. Плюс ко всему платформа еще не до конца развита нужным образом по сравнению с Озоном. То есть, там посложнее будет просто, в принципе, разобраться. Алексей, как долго ты разбирался в политике Озона, в том, как там обустроить свой бизнес и как, в принципе, это происходило? В первую очередь я поискал людей на том же Ютубе, посмотрел просто там какие-то вводные для себя вещи, то есть там что к чему в принципе и в общем. Далее там зарегистрировался на самом Озоне. У них, кстати, есть классная штука Озон Education. Там, в принципе, красиво и понятно все расписано от А до Я. То есть не считая каких-то уже прям тонкостей,
принципе, прочитав целиком весь гайд от Озон Education, можно во всем легко разобраться. Ну, то есть ничего сложного в этом нет. Ну, а для тех, там, кто не хочет читать, все еще доступны видосики на Ютубе. Ну вот, ну то есть никаких обучений я не проходил, дорогостоящих, тем более того считаю, что это нецелесообразно, наверное, потому что все те навыки, которые вам дадут при обучении, можно вполне легко получить самостоятельно. Просто там на Ютубе, опять же, или на том же Озон Education. А вот все, я такая послушала тебя, и такая, все, я хочу открывать свой магазин на Озоне. Угу. Вот что мне надо делать, сколько мне надо вложить, какой товар выбрать, с чего мне надо начать? Ну вот первое как раз определяющее – это выбор товара. Там все достаточно, вот это самый сложный, в принципе, этап. То есть нужно заходить, смотреть, мониторить, смотреть, ну то есть выбираете товар какой-то, смотрите, сколько он стоит в закупке вообще, сколько ее себестоимость этого товара, где его можно купить, может у нас в России где-то, может на том же садоводе в Москве, может у нас даже, может быть в Китае, там, то есть есть куча сайтов типа 1688 или даже Алиэкспресса, ну он, наверное, просто поболее известен. Ну вот, анализируйте нишу этого товара, смотрите, какие там конкуренты, сколько там оборот в этой категории в принципе, то есть можете ли вы завоевать его часть, можете ли вы сделать лучше, чем те, кто сейчас там продают этот товар, люди, ну то есть... Ничего сложного, в принципе, но нужно посидеть. То есть это самое важное, потому что после этого уже идет этап как раз закупки, и после этого, ну, пути назад, так скажем, нет уже. Ну все, вот я, например, определилась, что я хочу закупать товар на Алиэкспресс. Ну, на какую сумму мне надо закупить товара? Все-таки я бы не рекомендовал на Алиэкспрессе это делать, но ладно, допустим, ты выбрала товар, придумала там уже концепцию, как ты будешь его плюс-минус продавать, там какие карточки будешь делать с ним. Дальше этап, то есть закупки. В принципе, там тоже есть свои трудности. Самая главная трудность – это выбор подходящей компании, которая тебе этот груз привезет. Потому что самостоятельно заказывать с таких сайтов, ну, это достаточно проблематично русскому человеку, потому что ну, там как минимум сайты не оптимизированы даже под русский язык. И обычно, ну, то есть существуют какие-то карго-компании, у которых есть свой человек в Китае, кто, то есть, примет, проверит ваш груз, то есть все ли с ним хорошо, то есть по каким-то мелочам там поможет, пересчитает этот товар, отправит его из Китая там, ну, в Москву обычно это делается, из Москвы уже дальше по остальным городам. Ну, то есть все упирается вот в компанию, которая вам поможет это сделать. Ну, то есть, а с ними работа достаточно простая, просто присылаете, что вам нужно заказать, они вам рассчитывают. В принципе, там комиссии их не такие большие, ну, то есть... Там, насколько я знаю, там 3-4 там, процента, бывает 2%, ну, в зависимости от суммы заказа. Ну вот, поэтому советую вот искать хорошие компании, доверяться им, и дальше с товаром хотя бы все будет нормально. А на какую сумму мне стоит закупаться? Ну, это зависит от категории. Ну, скажем, вот моя категория шнурки, то есть там я на условные 30 тысяч рублей могу купить себе товара там на 3 месяца вперед. А если ты выберешь категорию, к примеру, одежда или обувь, да, где себестоимости, там, ну, допустим, каблучки какие-нибудь возьмем, которые в себестоимости будут стоить там не 5 рублей, не рубль, да, а там 1500-2 тысячи. Ну, то есть от этого все и зависит. Но, в принципе, обычно люди начинают, ну, опять-таки, в зависимости от ниши, но начинают от 10 там, до 50 тысяч рублей. Ну, то есть этого вполне хватит, чтобы начать продавать. Тут еще важно сказать, что на начальном этапе вам нужны деньги только вот как раз на эту закупку товара, потому что у маркетплейсов дальше, то есть когда вы создаете личный кабинет, там у вас будет ваш счет,
и все услуги маркетплейса идут по взаимозачету. То есть можно уходить в минус по этому счету, там, ну, скажем, за рекламу там, или за хранение товаров, или за что бы то ни было, можно уходить в минус. И вы это потом легко отобьете там, за счет самого, ну, за счет продаж уже конкретно. Вот. А я, например, могу получить как-то бесплатно товар? В принципе, это возможно, то есть можно договориться с поставщиками, взять товар на реализацию, но это скорее актуально для каких-то российских поставщиков, потому что не знаю уж я, как с китайцами договариваться на эту тему. Но слышал случаи, когда на садоводе ребята приходили, договаривались как-то там, ну, может, какие-то договоры заключали, и по мере там уже продажи товаров отдавали деньги. Ну, то есть вообще с нулем люди выходили. Алексей, ты нам говорил, что не рекомендуешь закупать товар на Алиэкспресс. Почему? Ну, все-таки Алиэкспресс это больше розничный сайт. То есть мы все привыкли заказывать оттуда что-то поштучно, но там есть какой-то опт, да, но его там гораздо меньше, чем на 1688 или Алибабе еще, например. И там, наверное, цены выше. Не сказал бы, что выше, скорее сложнее будет найти товар какой-то. Да. С какими ты трудностями сталкивался при открытии своего магазина и какие по сегодняшний день у тебя сохраняются трудности? Ну, я бы, наверное, переформулировал вопрос, какие все-таки страхи были. Вот. И самое страшное было это открывать ИП под это все дело, потому что без ИП, ну, там работать нечему. И самая главная фишка ИП в том, что при открытии ты подписываешься на страховые взносы. То есть это обязательные страховые взносы в размере сейчас уже, по-моему, около 56 тысяч в год. Но объясняю, почему это не страшно. То есть, во-первых, эти 56 тысяч делятся на 4 квартала. То есть там, ну, по 13, там сколько, 14 тысяч с математикой. Плохо. В общем, и более того, когда вы начинаете продавать товар, вам придется платить налог с прибыли, и на эти страховые взносы как раз можно налог уменьшить. Ну, то есть и за год, в общем и целом, вы продадите товара 100%, ну ладно, не 100%, наверное, но, скорее всего, у вас сумма налогов будет плюс-минус такая же, как и эти страховые взносы. Соответственно, ну, лишних денег на них вы не потеряете. То есть это вот такой самый первый момент, наверное, волнующий многих. Ну, далее страшно было с налогами разбираться, в принципе, но это сейчас достаточно легко решаемый вопрос. То есть есть уже много бухгалтеров, которые сосредоточены на работу только под маркетплейсы, и их услуги не такие дорогие. Я даже могу назвать цены, в принципе, вот за квартал. Бухгалтер обычно считает налоги. Ну вот, то есть раз в 3 месяца 2-3 тысячи рублей, ну что это такое? Ну то есть в рамках маркетплейса и продаж это, ну, не сильная потеря. А может, еще вопросик задам? Ну, я заплатила вот бухгалтеру 2-3 тысячи, а он сам оплачивает налоги? Или мне надо идти в налоговую, разговаривать там с дяденькой? Нет, ну, то есть при открытии ИП, ну, как я делал, я открывал ИП в Тинькоффе в банке, и то есть при открытии мне сразу создали личный кабинет, ну, то есть бизнес-аккаунт, где тоже достаточно все просто, и что именно делает бухгалтер? Он создаст все, как это называется, декларации, может, или я вот в налогоплатежке, да, в вашем кабинете, то есть его можно пригласить, ну, бухгалтера можно пригласить в личный кабинет, и он там будет сам смотреть и создавать нужные платежки, а вы просто потом по этим платежкам, ну, нажимаете там «Отправить», и все. Ну, то есть не сложно, ничего сложного. То есть никуда ходить не надо, делается все онлайн, достаточно быстро, без каких-либо проблем. К вопросу о времени, кстати. Ты говоришь, что никуда не нужно ходить, все довольно быстро. Насколько твой бизнес влияет на твою учебу? Как ты совмещаешь две эти вещи? Ну вот как раз поскольку ходить никуда особо не нужно, единственное, что заставляет тебя выходить на улицу в этом деле, это поставки, и то, в принципе, их можно совершать дистанционно, но я об этом мало знаю, поскольку я все-таки, ну, стараюсь сам это делать и контролировать эти процессы.
В принципе, то есть вся работа у меня в основном по вечерам, после уже учебы, поэтому мне это, в принципе, никак не мешает. Плюс стоит добавить, что Marketplace сам по себе немного времени занимает. То есть, по сути, там один раз ты создаешь карточку, все настраиваешь, приглашаешь там на работу к себе бухгалтера какого-то, и, в принципе, далее из твоей работы это только настраивание рекламы. А ты сам занимаешься магазином или кто-то тебе помогает? Ну, у меня на данный момент, помимо бухгалтера, есть упаковщик и специалист по SEO-продвижению. То есть я сам лично уперся в то, что рекламой заниматься достаточно трудно, и, ну, как бы можно самостоятельно достигнуть каких-то результатов, но все-таки пригласил вот человека, который в этом больше разбирается, и он, кстати, сделал обалденные результаты за последние вот 1,5 месяца. Прям ему большое спасибо. Значит, ты ищешь себе работников. А где ты ищешь и кто для тебя идеальный сотрудник? Ну, где именно ищу, вопрос сложный, потому что раз на раз не приходится, но вот, то есть в самом начале пути вот я нашел бухгалтера, его мне порекомендовали, и это все-таки, наверное, к студенчеству не относится, хотя может быть там, ну, то есть почему многие, кто учится на бухгалтеров? Ну, наверное, кстати, наверное, да, потому что... Особенно после 9-го уходишь в колледже. Ну да, тем более там работа бухгалтерская не такая сложная, в принципе, сама по себе, поэтому... Наверное, да. Но у меня, к сожалению, вот бухгалтер не студент, там уже... Закоренелая женщина. Ну, да, если можно так сказать. Ну, в общем, набила себе руку уже точно. Ну вот, из студентов, то есть я приглашал себе разных людей, которые готовы вот упаковывать товар. В принципе, то есть там неплохие даже деньги, я им плачу за упаковку, то есть этим все равно должен кто-то заниматься. И, понятное дело, там ради упаковки я не стал бы размещать какие-то вакансии там туда-сюда. Я вот в основном искал среди друзей. То есть там те же студенты, которые сидят там без работы, им... вот нужны деньги, и у них много свободного времени. Ну, наверное, много кто владеет же своими магазинами, и всем требуются упаковщики. Да, то есть сколько магазинов, столько и упаковщиков. Более того, там те, у кого миллионные, а то и миллиардные обороты, у них этих упаковщиков там, ну, то есть человек 10-15, которые постоянно сидят там. Ну, у меня это попроще, конечно. Это скорее сдельная разовая акция, чем постоянная работа. Если бы ты расширялся, каких бы сотрудников ты себе искал? Ну вот, опять-таки, мне нужен был бы, скорее всего, администратор, который бы следил за товаром, следил за тем, когда он закончится, когда нужно сделать новую поставку, следил бы там за рейтингом товаров и так далее. Этим, опять-таки, в большинстве случаев занимаются молодые люди, которые вот просто разобрались в том, как работает Marketplace, но не хотят сами выходить. То есть у них есть какие-то навыки, но пока не накопили бюджет. Ну, или скорее боятся рисковать. Боятся рисковать. И таких людей, ну, то есть достаточно много, и, ну, в основном они все студенты. И более того, ну, то есть, назову это так, выучиться на эту профессию абсолютно несложно. То есть буквально там месяц концентрации на маркетплейсе, изучения там всех его моментов, этих навыков хватит. То есть далее уже после нахождения работы, так скажем, там владелец еще объяснит, что к чему. То есть и в основном задачи будут четкие и, ну, и постоянные. Как ты думаешь, есть ли у такого студента какие-то дальнейшие перспективы, если он хочет именно специализироваться на маркетплейсах? Ну, вариантов развития много. То есть, опять-таки, менеджер или администратор магазина, то есть там эта профессия многогранна. То есть ты можешь как за одним магазином смотреть, наблюдать, работать над ним, так и над сразу 10, а то и над 30.
впоследствии можно, ну, то есть открыть какое-нибудь, не знаю, к примеру, агентство там, людей. То есть где ты как главный человек просто находишь магазины, сажаешь таких же, как раньше ты был, администраторов, и они уже работают. Ну, то есть есть куда расширяться, в принципе, вплоть до открытия своих магазинов. Ну, то есть... А расскажи, чем ты еще занимаешься помимо магазинами на Озоне? Ну, вот последнее время я пытался влезть в субарендный бизнес. Долго сидел там, разбирался с этим всем, но в итоге все не пошло, все пошло не совсем так, как я предполагал. Ну, вот как раз можем поговорить на эту тему. Ну, то есть для зрителей я пытался открыть фермерский магазин, ну, то есть построенный на субаренде. Вкратце, что это из себя бы представляло? То есть взять людей с рынков, со стрит-ритейла просто, ну, то есть людей, которые сидят там в лавочках, торгуют там овощами, мясом. Вот бабушки вот этими пирожками все торгуют. Да, и пригласить их просто в формат полноценного фермерского магазина, ну, то есть, к примеру, арендовать помещение там за 200 тысяч, туда поместить там 5, 6, 7, может, отделов, то есть там мясо, фрукты, овощи, молочка, сыры, и с каждых собирать аренду. Ну, то есть, и потратив на помещение в месяц там 200 тысяч, зарабатывать 350, к примеру. Ну, то есть, и разницу в карман. А почему не получилось? Ну, или еще пока не получается? Ну, в формате именно продуктового фермерского магазина достаточно сложно открываться из-за, ну, по понятным причинам. То есть, во-первых, тот же Роспотребнадзор, все эти инстанции придется проходить, тот же мясной отдел требует хорошей, грамотной, продуманной вентиляции, чтобы все эти запахи не шли к жильцам, правильно? То есть, если открываться в каком-то жилом доме. Ну вот, то есть свет, электричество. Сейчас большинство помещений ограничены по электричеству. То есть вот помещение, с которым я работал, там ограничение было в 20 киловатт. И, к примеру, один холодильник, ну вот мясной холодильник, скажем, потребляет от 3 до 7 киловатт. То есть, а в такое помещение нужно, то есть 2-3 холодильника как минимум. Ну что, есть... тогда, Алексей, твое официальное мнение. Рекомендуешь студентам заниматься субарендой? Ну, в принципе, подумать в эту сферу можно, но я бы не рекомендовал в продукты. То есть, многие сейчас как делают? Открывают, вернее, подыскивают помещение какое-то, метров 70, делят его на 3 секции, и сдают потом... Маникюрщица, парикмахера. Ну да, например, им. Или, ну вот, кстати, у меня есть у знакомого кейс с открытием парикмахерской в таком плане. Но я сейчас хотел про другое сказать, про те же маркетплейсы. Просто что вот поделить помещение на 3 секции, открыть там Яндекс.Маркет, Озон и Wildberries. Ну то есть найти арендаторов, которые хотят открыться, и предложить им уже готовое, там, хорошее помещение, подготовленное для открытия. Это, в принципе, не сложно? И, опять же, насколько выгодно? Ну, сложно, не сложно. Сложный, конечно, вопрос. Понятно. Потому что, ну, то есть для каждого по-разному. Но, опять же, это не тот традиционный бизнес, как его все представляют. То есть там не будет у тебя никаких работников, не будет рекламы, там, всего-всего-всего. Тут лишь надо подыскать действительно хорошее помещение и найти арендаторов. В принципе, с одной стороны, это не так сложно. Но если уже разбираться, то, ну, есть нюансы. Но, опять же, если не пробовать, то потом и не будешь ездить на Lamborghini, правильно? Справедливо. Ну вот. Ну, то есть, наверное, в наше время сейчас вот актуальнее искать помещения под маркетплейсы, то есть под пункты выдачи. Ну, или вот, как Маша сказала, под парикмахерские или салоны там, маникюрные, ну, косметики. Я не особо в этом разбираюсь, потому что, вот, например, много людей сейчас учатся, наверное, на каких-нибудь бровистов. Там, да, не знаю, и всем вот, нужно место. И всем нужно место. И как раз можно найти помещение, посадить туда 5-6
10 человек, да, и, ну, открыть это все там под каким-то одним названием. По-моему, кстати, пилки, вот... Не, пилки это другое немножко. Ну, по-моему, они изначально открывались как раз по вот этой схеме. Ну, я не знаю, Но я как? тоже не буду как бы не, это просто почему утверждать. вот субаренда так актуальна тема. У меня недавно мастер искала себе место для ногтей пилить, где сидеть. Мгм. И тут она говорит, что ну вообще нет мест, где я могу снять. Либо это очень дорого, а мне не надо как бы за такую сумму снять, потому что я там не каждый день сижу. Я такая говорю, а может быть какой-то коворкинг? Она говорит, очень мало таких мест, которые сдают для маникюрщиц. Ну, что ты понимаешь по словам коворкинг? Ну, что ты сдаешь там 10-20 кабинетов под маникюра. Ну, там и Ну, это как что-то раз либо. вот так и работает. То есть, Да. ну, помещения просто строятся какие-то там эти перегородки, Да. да, между помещениями. Ну и то есть Просто что в приглашаются люди. Питере мало выбора и большой есть мало конкуренции. Вот. В сфере вот В этой. в этой сфере. Ну, не знаю, наверное. Мгм. Я думаю, в принципе, есть потенциал у этой схемы. Определенно. Алексей, давай вернемся к теме маркетплейсов. Что происходит после того, как ты закупил товар? Что именно ты делаешь? Может быть, такой гайдлайн нам дашь? Давай, будет небольшой гайд. Ну, значит, допустим, вы нашли карго-компанию, договорились с ними, они привезли вам груз, вы пошли в какой-нибудь СДЭК, получили этот груз, пришли домой. Что делать дальше? То есть вы распаковываете, смотрите, все ли с ним в порядке, далее выбираете там какой-нибудь самый красивый объект и пытаетесь как-то организовать съемку. Когда я начинал, то есть я не заказывал ни какую-то профессиональную съемку, то есть мы взяли часть фотографий для карточек товара с сайта поставщика, то есть у них обычно, в принципе, есть с чем работать, то есть можно вырезать, там как-то подправить, плюс просто на фоне белой стены там условно подвесили шнурки, сфотографировали на камеру, опять-таки отправили дизайнеру, и дизайнер уже там дальше сам разбирался. Ну, к слову, получились неплохие карточки даже из того, что мы имели. Ну вот, то есть уже с готовыми карточками выгружаете их на Marketplace. Далее следующий этап – это поставка. То есть этот товар весь надо упаковать по правилам Озона. В принципе, правила, там нет ничего сложного. То есть аккуратненько запаковать, чтобы это не могло как-то в процессе логистики раскрыться, да, упаковка. И все, то есть собираете весь товар, приезжаете, он вот у нас в Питере на Софийской склад, их на самом деле много, вот основной на Софийской, приезжаете туда, там, в принципе, тоже все просто, отгружаете, да, отдаете просто товар, и дальше Озон уже сам разбирается. Там типа в Москву, в Хабаровск, в Екатеринбург Да, отправляют. там у Озона есть несколько схем, то есть схема, где ты просто привозишь им огромную коробку с товаром, и он уже дальше сам разбирается, какой товар куда поедет, в зависимости от спроса на этот товар. Либо ты можешь выбрать самостоятельно, допустим, к примеру, в моем случае, там 10 шнурков там, плоских едет в Москву, там 10 круглых едет в Питер, там, может быть, 30 каких-нибудь еще других шнурков едет в Хабаровск, там обычно по кластерам, конечно, типа Дон, Поволжье, Юг. А ты за это что-то доплачиваешь? Да, то есть там есть у Озона услуга кросс-докинг, называется, то есть это как раз отправка твоей посылки, скажем так, с основного склада, то есть основной для тебя склад, на который ты привозишь, на какие-то другие. Но он не такой дорогой, чтобы как-то вообще об этом разговаривать или думать. Условно там, по габаритам коробка типа 400 на 300 на 200, скажем. Будет стоить там из Питера отправить в какое-нибудь Поволжье, то есть достаточно далеко, рублей 200. О,
Ну, то есть, ну вот мой личный совет по выбору товара, то есть выбирать тот товар, который репотребляем, то есть которым люди будут пользоваться каждый день, и он будет у них заканчиваться. Ну вот, к примеру, Например, резинки для волос. да, там резинки для волос или какие-нибудь патчи для глаз. Ну вот или шнурки, как у меня. Ну вот они немножко не подходят, конечно, под это описание, но тем не менее, то есть люди завязывают все шнурки, там пройдутся по нашей питерской погоде, и через неделю им нужны новые. Да, особенно сейчас модно яркие шнурки. Видела, что одни там синие, на другой ноге красные. Вот. Ну да. Ну то есть тут вот легче входить в ниши, где товар стоит не так дорого, и ты будешь продавать его большему просто количеству людей. Ну так и есть. Плюс ко всему еще совет не влезать в какие-то трендовые товары, типа там спиннеров, попыток. Вот недавно был просто взлет каких-то светло-розовых товаров, там когда Барби фильм выходил, да. То есть сейчас уже все люди, которые закупили... Сейчас Бургунди популярен. Я не знаю, что это такое. В общем, вот когда как раз этот фильм выходил, просто все, ну, селлеры позакупали себе всего светло-розового, там кучу всего, сейчас это распродать не могут, потому что спрос уже упал, к сожалению. А вообще надо следить за трендами или нет? Ну, следить, конечно, надо, но не всегда надо идти у них на поводу. Алексей, какими навыками должен обладать студент, который хочет открыть собственный бизнес? Ну и какими из них обладал ты, когда начинал? Ну, я бы выделил, наверное, один единственный навык, который, в принципе, на мой взгляд, должен быть у всех по жизни. То есть это стремление что-то делать. Стремление что-то делать, находить мотивацию, когда ее совсем нет, ну и действовать. То есть все мы можем сколько угодно книг перечитать, там, теории и так далее, но то есть выигрывают только те, кто начинает действовать, кто начинает что-то пробовать, может быть, ошибаются, пытаются опять, и в конечном итоге рано или поздно у всех получается. Ну, если, конечно, ты не совсем уж... Ну, даже не знаю. Да, красноречиво. Да. Наверное, про этот подкаст можно сказать одну такую великую фразу, что кто не рискует, тот не пьет шампанского. Это правда. Вот. Ну что, друзья, давайте закругляться. Алексей, спасибо, что пришел, поделился с нами полезной информацией, подарил, наверное, многим студентам вдохновение, дал правильный путь, надеюсь. А я напомню, что нас можно найти в социальных сетях, где вы найдете кучу полезной информации, еще, может быть, и полезнее, чем у Алексея, хотя, конечно, вряд ли. Это правда. Подписывайтесь на мой магазин, покупайте шнурочки, ссылочки ребята, думаю, оставят в описании, а если не оставят, буду с них выбивать свои премиальные. Справедливо. И также, ребята, под нашим постом будут ссылочки на гайд с самой основной информацией про открытие магазина на Озоне. Также подписывайтесь на наши соцсети. Это Instagram, YouTube, ВК. Мы вас ждем, мы вас любим. До скорой встречи. Удачи на вашем карьерном пути, друзья.